23 по 25 октября 2018 года в Москве состоялся 17-й Российский конгресс «Инновационные технологии в педиатрии и детской хирургии». Научная программа мероприятия нашла свое отражение в многочисленных сателлитных симпозиумах, где были представлены последние научные достижения в диагностике, лечении и профилактике наиболее распространенных болезней детского возраста. Участниками конгресса стали педиатры, неонатологи, а также врачи многих других специальностей. Особое внимание участников конгресса привлек симпозиум от ОРВИ до астении, от клинических исследований до наблюдательных программ. В рамках симпозиума со своими докладами выступили доктора медицинских наук, профессора Наталья Анатольевна Геппе, Юрий Леонидович Мизерницкий и Татьяна Александровна Чеботарева. И первый доклад, пожалуйста, Юрий Леонидович Мизерницкий, национальные рекомендации по лечению кашля. Пожалуйста. Уважаемая Наталья Анатольевна, члены президиума, дорогие коллеги, друзья. Действительно, этот проект национальных рекомендаций по кашлю был разработан по поручению под научной редакцией Натальи Анатольевны. Координаторами выступил я с профессором Мельниковым, принимала участие большая рабочая группа экспертов со всей страны, проявивших интерес к этим рекомендациям. Почему? Кашель – это самый частый симптом, как в амбулаторной, так и госпитальной педиатрической практике. Он входит в пятерку основных поводов для обращения пациентов за медицинской помощью, а лекарства от кашля являются едва ли не самыми широко назначаемыми. И к началу 2018 года даже число цитирований кашель в системе PubMed составило больше 47 тысяч. Диагностический же поиск во многих случаях сложен. Мультифакторность генеза кашля усложняет диагностику, особенно в условиях оказания первичной врачебной помощи. Поэтому не случайно очень многими международными национальными респираторными обществами, в частности в США, Великобритании, Австралии, Германии, Китае, Японии, были разработаны специальные клинические рекомендации по обследованию и ведению пациентов с кашлем. И это не случайно. Ежегодно в мире проводятся тематические конференции по данной проблеме, организуются новые формы, так сказать, медицинской помощи для пациентов с кашлем. И что на сегодня нам известно о кашле? Ну, прежде всего, то, что кашель – это рефлекторный защитный акт, заключающийся в толчкообразном форсированном выдохе при мгновенном открытии замкнутой голосовой щели в результате предварительного резкого повышения внутригрудного давления и сопровождающийся характерным звуком. Кашель представляет собой безусловный рефлекс, но с элементами сознательного контроля. Кашель является физиологическим рефлексом и может наблюдаться у совершенно здоровых детей. Всегда спрашивают, а сколько раз здоровый ребенок в день может кашлять? Ну, у здоровых детей может отмечаться в среднем 10 коротких кашлевых толчков в течение суток, преимущественно в дневное время, и это нормально. При оценке кашля важно учитывать его характер, продуктивный, непродуктивный, наличие качества мокроты, частота, ритм, тембр, болезненность, интенсивность, периодичность, продолжительность, время появления, положение тела в момент кашля, провоцирующий фактор, сочетание с другими симптомами. Все это может иметь важное значение для дифференциальной диагностики причин кашля. По длительности оптимально различать кашель острый до 4 недель, это обычная вещь, затяжной от 4 до 8 недель, уже настораживает, хронический более 8 недель. Для оценки степени тяжести кашля и результатов его лечения используют различные, как правило, опросники. Это анкета кашля Лейчестера, анкета качества жизни, бальные шкалы оценки степени тяжести кашля, визуально-аналоговые шкалы, также различные портативные системы компьютерного мониторинга кашля. Вот здесь шестибальная таблица оценки дневного кашля и ночного по Чучалину. Здесь визуально-аналоговая шкала выраженности кашля от 1 до 10. Здесь дневник для родителей пациентов с кашлем. Есть и другие методы объективизации нашего оценки кашля. Кашель – это защитный механизм, играющий важную роль в самоочищении трахеи и бронхов, как от инородных тел, твердых частиц пыли, попавших извне, так и от эндогенно образовавшихся продуктов, составляющих бронхиальный секрет – слизь, гной, кровь, продукты тканевого распада и так далее. В то же время известно большое количество заболеваний, при которых кашель не выполняет уже свойственную ему, согласно данному определению, функцию. Я не буду останавливаться на дуге кашлевого рефлекса, она вам хорошо известна, включает помимо центральных афферентные и эфферентные пути
И в обеспечении защитной функции легких, помимо кашлевого рефлекса, конечно, большое значение имеет и эффективный мукоциллярный клиренс. До определенного момента этот процесс носит защитный, соногенный характер, но по истощении резервных возможностей он превращается в свою противоположность и начинает препятствовать мукоциллярному очищению. При нарушении любого из звеньев мукоциллярного клиренса кашель перестает выполнять защитную функцию и формируется патологический кашлевой синдром. Вот показано, как нарушение мукоциллярного транспорта ведет уже к увеличению гель-фазы мокроты, уменьшению золь-фазы, уже развивается колонизация возбудителей развития бактериального процесса. Медиаторы воспаления выделяются и запускается вот весь этот механизм. Итогом же любого ирритативного, инфекционного, аллергического воспаления слизистой оболочки бронхов является изменение количества и реологических свойств мокроты, эластичности, вязкости, адгезивности, скручиваемости, текучести, нарушение координированной работы ресничек, а следовательно мукоциллярного клиренса и дренажной функции бронхов. И это все вот необходимо учитывать при назначении, выборе мукоактивной терапии. Острый кашель, как правило, доброкачественный, самоизлечивающийся. Наиболее частыми причинами являются респираторные инфекции верхних и нижних дыхательных путей. В начале респираторной инфекции кашель, как правило, сухой, но в последующем он спонтанно или под влиянием терапии становится влажным, и это уже само по себе приносит облегчение ребенку. У большинства детей кашель проходит за 14 дней, однако в некоторых случаях сохраняется в течение 3-4 недель. Все это еще острый кашель. И если кашель не уменьшается в течение 3-й недели, усиливается по частоте и интенсивности, неуклонно прогрессирует, имеются другие настораживающие симптомы, продолжительная лихорадка, одышка, то может потребоваться и более раннее углубленное обследование ребенка. Детям с неожиданно появившимся и резистентным к терапии кашлем для исключения аспирации в дыхательные пути инородного тела должна быть проведена экстренная бронхоскопия. Большинство случаев кашля у детей, длящихся от 4 до 8 недель, связаны с острыми вирусными или коклюш-подобными инфекциями. Может потребоваться период наблюдения какой-то там до 8 недель, чтобы решить, нужны ли дальнейшие углубленные обследования. Если кашель уменьшается и ребенок в целом чувствует себя хорошо, то дальнейшее обследование может и не понадобиться. Важно продолжить наблюдение за пациентом все же в течение 6-8 недель, чтобы убедиться, что кашель полностью исчез. И если кашель прогрессирует, у нее есть подозрение на хроническое заболевание легких, аспирацию народного тела и так далее, то необходимо уже обследование еще, может быть, до указанного срока. При этом следует иметь в виду, что отсутствие изменений на рентгенограмме органов грудной клетки не может полностью исключить аспирацию народного тела в дыхательные пути, поскольку не все инородные тела рентген-контрастны, особенно органического происхождения. Та же каша, они на рентгене будут не видны. Нередкой, до трети случаев, причиной затяжного хронического кашля является стекание слизи по задней стенке глотки в гортань при разнообразной лор-патологии, так называемый синдром постназального затекания слизи. И характерен здесь ночной и утренний после сна кашель, затруднение носового дыхания, наличие выделений из носовых ходов, стекание слизи по задней стенке глотки, зернистость слизистой оболочки задней стенки глотки. Помимо лор-патологии, причины такого постназального затека может быть патологический гастроэзофагальный рефлюкс, целлярная дисфункция, иммунодефицитное состояние. Наиболее частой причиной затяжного кашля является, конечно, неспецифическая гиперреактивность дыхательных путей после перенесенных острых респираторных инфекций, то есть постинфекционный кашель. У части больных причиной затяжного кашля и вовсе может являться латентно персистирующий инфекционный процесс. Латентные серовары аденовирусов, вирусы парагриппа, метапневмовирус, другие вирусы, атипичные возбудители, микоплазма, хламидия. Как правило, постинфекционный кашель – это беспокоящий пациента сухой или малопродуктивный кашель, который длится 4-8 недель, при этом не отмечается существенных патологических изменений на рентгенограмме грудной клетки. Микоплазма и хламидия, вот как здесь показано, частота выделения этих атипичных возбудителей у детей госпитализированных с обострением бронхиальной астмы и частота выделения у детей с хроническим кашлем.
цифры уже сами по себе впечатляют и говорят о латентно текущем процессе. Эти возбудители внутриклеточные, они склонны к персистенции, требуют соответствующей терапии, иначе кашель не прекратить. У детей с хроническим кашлем следует обратить внимание и на такие тревожные симптомы, как начало в периоде новорожденности, в грудном возрасте, одышка, особенно в покое или в ночное время, внезапное начало кашля, продолжительный неослабевающий или нарастающий кашель, повторные эпизоды хронического влажного кашля, лихорадка, потливость, снижение массы тела, замедление роста, трудности при приеме пищи, повторные пневмонии, особенно одной и той же локализации, стридер, другие респираторные шумы, патологические клинические респираторные симптомы при осмотре выявленные и патологические изменения при рентгенологическом обследовании органов грудной клетки. Хронический кашель вообще характерен для хронических заболеваний легких, причем степень его выраженности, свойства, специфичность обусловлены генезом патологии, инфекционный или аллергический, врожденный, наследственный и другой. Бронхиальная астма является одной из ведущих причин хронического кашля, как правило, сухого, и по данным разных авторов выявляется в четверти случаев у обследованных пациентов с соответствующими жалобами. Трудности дифференциации кашля при респираторной инфекции, при бронхиальной астме составляет тот факт, что у 80% детей детей с бронхиальной астмой провоцирующим фактором обострения является именно респираторная инфекция. Она важнейший триггер. И при этом, особенно у детей раннего возраста, положительный эффект от эмпирического назначения ингаляционных глюкокортикостероидов на срок от 2 до 4 недель будет определяюще важным для подтверждения диагноза бронхиальной астмы, и это практикуется в мире, такое вот назначение для того, чтобы, но нужно не забыть переоценить симптомы через 2-4 недели. Хронические инфекционно-воспалительные заболевания легких, как приобретенные хронический бронхит, облитерирующий бронхит, так и формирующийся на основе врожденной, наследственной патологии, как правило, сопровождаются в разной степени выраженности хроническим кашлем, часто с гнойной мокротой, сочетающимся с характерной клинической симптоматикой. Хронический кашель может быть следствием интерстициальных болезней легких. Это большая очень группа заболеваний. Кашель при заболеваниях этой группы в зависимости от их течения может быть влажным, с отделением обильной или скудной, вязкой мокроты слизистого характера, либо сухим, приступообразным, рефрактерным к противокашлевой терапии, нередко сочетается с признаками дыхательной недостаточности, что свойственно интерстициальным заболеваниям. Для идиопатического гемосидероза легких характерной чертой является кашель с примесью крови, кровохарканье. В мокроте при этом определяются соответствующие специфические клетки сидерофаги. Менее распространенной, но не менее значимой причиной хронического кашля является туберкулез внутригрудных лимфатических узлов. Для больных туберкулезом характерен бетональный коклюшеподобный кашель, чаще в ночное время, осиплость голоса, признаки хронической интоксикации, соответствующие изменения на рентгенограмме органов грудной клетки. Частота встречаемости кашля, ассоциированного с гастроэзофагальным рефлюксом у детей, варьирует до трети случаев. И здесь, конечно, диагноз ГЭРБ подтверждается, если кашель исчезает или значительно уменьшается на фоне соответствующей антирефлюксной терапии. Психогенный кашель представляет диагноз исключения. Чаще детей старше 5 лет, с некоторым преобладанием у девочек, может сопровождаться гипервентиляцией. Возникновение психогенного кашля чаще всего происходит на фоне неблагоприятной обстановки в семье, в школе, стрессов, конфликтов. Одной из причин хронического кашля может явиться и своевременно недиагностированная аспирация в дыхательные пути инородного тела, что характеризуется длительно сохраняющимся и резистентным к терапии кашлем и, возможно, бактериальными осложнениями, пневмониями, больше локализация справа. Несмотря на типичную картину и анамнестические данные, не позволяющие исключить попадание инородного тела в дыхательные пути, до сих пор почему-то ранняя диагностика этого состояния на практике вызывает затруднения. И причинами хронического кашля могут быть и относительно редкие заболевания, такие как первичные иммунодефициты, заболевания сердечно-сосудистой системы, в том числе врожденные аномалии,
атогенный кашель, синдром прорезывания зубов, эктопия слюнной железы и целый ряд других, вплоть до гинекологической патологии, когда имеем в виду эндометриоз. Хронический кашель может возникать в качестве побочного эффекта от терапии ингибиторами ангиотензин, превращающего фермента. Кашель разрешается при отмене препаратов. Раньше эти препараты редко назначались у детей, были в основном у взрослых. Сегодня артериальная гипертензия нередко диагностируется у детей, назначают препараты, появляется кашель, ничем не купирующийся. Воздействие аэрополютантов, в том числе табачного дыма, промышленных выбросов выхлопных газов автомобилей, оказывает ирритантное воздействие, повышает восприимчивость респираторного тракта к инфекционным агентам, усиливает кашель, ведет к его хронизации. Какие же принципы диагностического поиска при затяжном хроническом кашле? Прежде всего, детальный сбор анамнеза, выбор исследований, которые клинически сопоставимы с данными анамнеза и результатами обследования, начиная с простых и заканчивая более сложными. Приоритизация исследований. Сначала проводится диагностический поиск среди наиболее частых заболеваний, затем уже среди более редких. Возможно, раннее начало лечения параллельно с диагностическими процедурами. Если медицинских ресурсов для обследования достаточно, то проводит эмпирическое лечение, которое имеет и диагностическое значение. Вот как выглядит выстроенный алгоритм дифференциальной диагностики затяжного кашля у детей. И, собственно, я об основных моментах всех сказал. Естественно, на одном слайде трудно эту мелкую схему разглядеть, но она опубликована и будет выставлена на сайте, да, Наталья Анатольевна, для общего ознакомления этот проект. А это хронический кашель, то же самое схема алгоритма. Лечение кашля предусматривает поиск и устранение его причины, с одной стороны, и ликвидацию, собственно, патологического симптома, с другой. В случае инфекционных причин кашля, при персистирующих бактериальных, особенно атипичных инфекциях, показан курс соответствующей антибактериальной терапии. При персистирующих вирусных инфекциях противовирусные препараты. Во многих случаях может оказаться полезной неспецифическая противовоспалительная терапия. Для непосредственного воздействия на кашель используют наркотические и ненаркотические противокашлевые средства центрального и периферического действия. Однако, собственно, противокашлевые средства в педиатрической практике применяются нечасто. Чаще всего в педиатрической практике для облегчения кашля применяют муколитические отхаркивающие средства. И вот здесь та предложенная еще в 2002 году наша классификация этих средств, которая предусматривает выделение мукоактивных препаратов, традиционных отхаркивающих средств, комбинированных препаратов, соответствующими подклассами препаратов прямого действия, муколитиков, непрямого действия, тиоликов, секретолитиков, мукорегуляторов, ну и различных других. Назначение мукоактивной терапии должно быть дифференцированным, исходить из фармакологических свойств препаратов, определяться индивидуальными особенностями больного, видом, тяжестью и течением бронхолегочной патологии, возрастом ребенка, характером и выраженностью кашля, качеством и количеством отделяемой мокроты, наличием неблагоприятных факторов внешней среды, даже того же пассивного курения, которое очень может влиять на состояние слизистой оболочки дыхательных путей, и уровнем комплаенса с пациентом. Новой современной парадигмой в лечении кашля у детей при респираторной инфекции является новый такой инновационный препарат для комплексного лечения любого вида кашля за счет регуляции рефлекторных и воспалительных механизмов возникновения, как рингалин. Он воздействует на центральные и периферические звенья кашлевого рефлекса, обладает комбинированным действием как на сухой, так и продуктивный кашель, потому что содержит в себе релизоактивные антитела к брадикинину, гистамину и к морфину, соответственно, воздействующие на определенные рецепторы. Брадикинин, как вы знаете, медиатор воспаления, воздействует на брадикининовые рецепторы, изменяет тонус гладкой мускулатуры, способствует бронхообструкции. Рингалин через лиганд-рецепторное взаимодействие антител уменьшает выраженность брадикинин-зависимых реакций. Гистамин, медиатор аллергии и воспаления, воздействует на гистаминовые рецепторы, активирует воспаление. Через лиганд-рецепторное взаимодействие антитела в рингалине уменьшают выраженность гистамин-зависимых реакций.
А опиатные рецепторы влияют на активность кашлевого центра. И здесь тоже рингалина регулирует активность кашлевого центра в продолговатом мозге через соответствующие антитела. Таким образом, рингалин воздействует как на центральные, так и на периферические звенья кашлевого рефлекса и облегчает кашель как инфекционного, так и аллергического генеза. Чувствительность современных физико-химических методов анализа, увы, не позволяет технически изучить фармакинетику рингалина и подобных ему препаратов. И не приравнивая его к средствам классической гомеопатии, я хочу заметить, что теория наноассоциатов, выдвинутая выдающимся отечественным химиком, академиком Коноваловым, пока что наилучшим образом дает ответы на эти вопросы. Эта теория базируется на многолетнем опыте изучения необычного действия высоко разбавленных растворов веществ 10-20 степени моль, которые в подобных условиях образуют наноассоциации. Это уже как бы область нанотехнологий. И действительно многократно усиливает действие единичных молекул вещества. И хотя исследования касаются не элегант-рецепторных механизмов, но прослеживаются связи, прослеживаются прямые аналогии многократного усиления действия низких концентраций антител в разведениях до 100 в 50 степени на мишени рецепторы. И этому есть очень много серьезных опубликованных исследований, это Казанская школа. А вот 7 декабря 2017 года в отделении медицинских наук Академии состоялась научно-практическая конференция «Перспективы применения релизактивных препаратов в современной медицинской практике», на которой более 100 видных ученых, академиков, профессоров подтвердили перспективность релизактивных препаратов как на основе антител, так и с использованием других, в том числе искусственных субстанций, их клиническую эффективность. И вот я могу перечислить среди них, помимо Коновалова, таких известных людей, как член-корреспондент Олег Эпштейн, Марк Штарк, Александр Спасов, Владимир Ивашкин, Дмитрий Пушкай и другие, авторитетному мнению которых нельзя не доверять. В отношении рингалина, представляющего собой микроконцентрации афиноочищенных антител, гистамина, брадикинина и морфину, эффективность его воздействия на кашель была доказана сначала в экспериментальных моделях на мышах, но есть уже и результаты клинических исследований. Такие клинические исследования были выполнены как у взрослых, так и у детей. Первое в России рандомизированное сравнительное с бутамират-цитратом исследование препарата рингалин в течение сухого кашля у детей в возрасте от 3 до 10 лет мы провели вместе с профессором Мельниковой еще в 2012 году. Оно убедило нас в клинической эффективности и безопасности данного препарата. На фоне терапии рингалином не требовалось дополнительного назначения отхаркивающих и мукоактивных средств. Сравниваемые препараты обладали сходными эффектами. Значительное улучшение было достигнуто у 84 и 89% детей. Мониторинг наблюдения за пациентами подтвердил безопасность терапии, не зарегистрировано случаев развития каких-то аллергических реакций, бактериальных осложнений, обострения сопутствующей хронической патологии. Правда, 3 ребенка, получавших рингалин, выбыли из исследования в связи с усилением кашля в первые 3 суток лечения, но не бывает лекарств без каких-то индивидуальных побочных эффектов и так далее. Но, тем не менее, препарат был значимо сопоставим по эффективности с тем же самым бутамират-цитратом. Впоследствии наши данные были подтверждены рядом клинических исследований у взрослых, и здесь нельзя не сказать об исследовании Галины Леонидовны Игнатовой, которая сравнила рингалин и фенспирит у взрослых с острым бронхитом. Было показано, что оба препарата способствуют достижению целей терапии, однако рингалин был даже более успешен, чем фенспирит по влиянию на интенсивность дневного кашля, ночного кашля, на динамику суммарного кашлевого индекса, на динамику патологической аускультативной картины, по необходимости применения сопутствующей терапии. В многоцентровом исследовании, проведенном Акоповым, была показана эффективность, сравнивали эффективность рингалина с комплексным кадеин-содержащим препаратом Кадиллак. И антитуссивный эффект рингалина был значимо сопоставим с активностью Кадиллака. Снижение тяжести дневного и ночного кашля начиналось уже с первого дня приема рингалина и продолжалось на протяжении всего курса терапии. Многоцентровое сравнительное рандомизированное клиническое исследование рингалина в лечении кашля на фоне респираторных вирусных инфекций у детей 3-17 лет было проведено в 14 центрах России под руководством Натальи Анатольевны Гепи. И также была убедительно подтверждена эффективность и безопасность данного препарата. Таким образом, антитуссивный эффект рингалина при частом и сухом дневном ночном кашле наступал быстро, был сопоставим с эффективностью бутамират-цитрата.
Рингалин в значительной части больных предотвращал образование вязкой мокроты, способствовал быстрому переходу сухого кашля в остаточное покашливание и выздоровлению пациентов. При этом было выявлено, что применение рингалина в течение 3 дней существенно сокращало процент больных, нуждающихся в усиленной муколитической терапии на последующих стадиях респираторной инфекции. Таким образом, рингалин и быстро лечит кашель, влияет на ключевые звенья кашлевого рефлекса, эффективен как при сухом, так и при влажном кашле, экономит средства пациента, не нужно других средств, не требуется, предотвращает генерализацию респираторной инфекции, сочетается с другими препаратами и, в общем-то, хорошо переносится. Релиз-активные препараты, в общем-то, отвечают нуждам педиатрической практики и представляют собой реальную парадигму традиционным методом терапии кашля. Ну, а как это будет, подтвердит сама жизнь. Благодарю вас за внимание.